Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Василиса. А фамилия? Ветер. Как давно вы ходите к нам на плавание? Я не помню. Как это? Ну, а примерно? Ну, где-то от 5 либо 6 лет. Какой стиль плавания тебе нравится больше всего? Спина. Почему? Не знаю просто. Когда-нибудь принимала ранее участие на соревнованиях? Да. Места занимала? Да. Какие? Ну, И на каких дистанциях, каким стилем? спина, кроль. 50 метров. Тяжело тебе было? Да. Что самое запоминающее было на соревнованиях у тебя? Ну, что я занимала места. И все? А сам стресс, вот эта борьба со страхом у тебя была? Чуть-чуть. И как же к тебе страх пришел на соревнованиях? Ну, что... Я не знаю. Ну что, коленочки тряслись? Ну, чуть-чуть. Сердечко билось? Да. Или уже выпрыгнуло? Билась. Билось, да? Сильно? Да. А после прыжка? Ну, я почувствовала себя нормально. Нормально? Все сразу ушло, да? Да. Хорошо. А в какой школе ты учишься? Ну, рядом с колокольчиком, садиком. Угу. Сколько там классов у вас? Ну, получается, что у нас там 2 класса, где туалет, потом еще 1 класс после. И наш, ну, короче, там еще 2 класса есть, наш и другой. Хорошо. Сколько человек в классе у тебя учится? 31. Сколько из них на плавание ходит? Ну, Настя ходит. И все. Хорошо. А, и Сашок еще. И Сашок? Понятно. Они все ходят к нам в секцию? Да. А другие ребятишки каким видом спорта занимаются? Ну, спина, кроль, брас. Нет. Спортом другие ребята каким занимаются еще? Ну, Другие, которые не на плавание ходят, а куда они еще ходят? Одноклассники твои куда ходят? на танцы. Ну, еще куда? И на борьбу. На борьбу? Угу. И что, они девочек не обижают, кто на борьбу ходит? Нет. Точно? Да. Так, ну, женихи в классе есть у тебя? Нет. Точно? Точно. А в соседних 2? Нет. Нет. Кого-нибудь в школе с других классов встречала, которые на плавание ходят, ребята? Нет. Нет? Ясно. Расскажи, пожалуйста, твое любимое упражнение на суше? Наклоны. Хорошо делаешь наклоны? Продемонстрируешь? Да. Давай. А ну-ка боком повернись, сделай. Делай. Ага. Сильно, сильно. И как же вы так научились? Хожу на тренировку. Ходишь на тренировки, да? Да. Да что же? Как тебе обстановка на тренировках? Нормально. Обижает кто-нибудь? Нет. А были когда-нибудь какие-нибудь конфликтные ситуации? Нет. Не было, да? Хорошо. Такой вопрос, который интересует многих родителей. Сейчас, секунду. Многих родителей вопрос интересует.
Почему же вы в коалиции с девочками другими так долго моетесь в душе? Ну, потому что холодно сильно. Где? В душе холодно? Нет, в бассейне. И что вы делаете? Ну, там моемся. Почему так долго? Ну, просто. А когда вы принимаете совместное решение пойти домой переодеваться? Когда согреетесь? Да. Или когда кто-нибудь, одна из коалиц скажет, ну все, мне пора? Не, когда мы согреемся. Вы согреваетесь все одновременно, да? Понятно. Так, расскажи, пожалуйста, как проводишь свое свободное время? Чем занимаешься? Ну, по выходным я читаю, когда нету тренировки. И у бабушки я еще диктант писала. А на какие-нибудь другие секции ходишь заниматься? Ходила на борьбу. Ага. Не понравилось? Нет, Почему? надоело ходить. Тут повеселей? Да. Хорошо. Скажи, пожалуйста, вот хобби у тебя есть какие-нибудь увлечения? Ну, там, например, рисование, петь песни, еще там танцевать, еще что-нибудь там. Ну, мы в школе рисуем, там тетя приходит, и она нас учит рисовать. Что из последних рисунков ты помнишь, что нарисовала? Самолет. Хорошо получился? Да, мне помогали Помогали, да? На какие оценки в школе учишься? на 5. А сколько двоек? Нет, еще 2. А за диктант двойку тебе не ставили? Нет, мне 5. Ну, понятно. Хорошо. А какой в школе больше всего предмет нравится? Рисование, чтение и письмо. Письмо, да? Да. Понятно. Так, ну, я тебе даю секунд 20 для того, чтобы ты сказала какую-нибудь информацию для людей, которые не знают, что здесь есть бассейн у нас в городе, и почему им стоит сюда прийти поплавать. Ну? Что, нет ответа на этот Нет. вопрос? То есть ты не рекомендуешь сплавать вот маме своей, не говоришь, иди поплавай в бассейн? Говорю. Ну, а почему она должна сюда приходить плавать? Ну, что хорошо научиться плавать. И все. А если я умею плавать, мне не надо, получается, ходить, да? Надо, Зачем? чтобы занимать места. А если я не хочу занимать места? Надо. Надо, да? Я понял. Хорошо. Ну тогда передавай приветы всем, кого знаешь, кому хочешь, давай. Бабушке, дедушке, моему брату Паше, маме, Антону. И все. Я понял. Меня в пролете, да? Да. Я понял. Так, хорошо, скажи, пожалуйста. А что говорить тоже? Уже все, я на тебя обиделся, поняла? Ты мне даже привет не передала. Ладно, спасибо тебе большое за интервью. Классно все было, молодец. Почему в полотенце замерзла, что ли? Да. Ну ладно. Согреешься в душе? Все, говори всем пока, прощайся со зрителями. Всем пока. Ты в камеру смотри. Я сказала уже. В камеру смотри. Пока всем. Пока-пока.